Да, мой хороший, скоро пойдешь к своим девкам. Сейчас откормишься маленько. А то ты же как истинный джентльмен все им отдавал. Да, мой хороший, давай, давай. Привыкай к хорошему. Будет еще лучше. Ну, говорит, что за жизнь? Только начал привыкать к хорошему. А как начинается еще лучше? Ну, сейчас мы тебе корм запарим, будет вкусненько. Даже ягель. Ну, он ягель всю ночь ел, поэтому ветки, конечно, интереснее сейчас. Скажи, ягель я потом поем. Ветки пока не завяли, надо слопать.